Здравствуйте, мальчики и девочки. Hello, boys and girls. Повторяем глаголы. To read – читать. To read. To write – писать. To write. To study – учиться. To study. To wash – мыть. To wash. To clean – чистить. To clean. To touch – трогать, дотрагиваться. To touch. To cry – плакать. To cry. To eat – есть. To eat. To give – давать. To give. Теперь, ребята, повторяем слова за нашим другом, утенком Кряком. Здравствуйте, мальчики и девочки! Пришло время повторять новые глаголы со мной. Вы готовы? Ну-ка, дружнее, повторяем. To study, to study, учиться, to study. Ну-ка, не слышу, дружнее. To study, учиться. To wash, мыть, to wash, мыть, to wash. To clean, чистить, to clean. Ребята, дружнее, to clean. Вот молодцы, здорово. To touch, трогать, to touch, трогать. To touch. To cry, плакать, to cry, плакать, to cry. Молодцы, хорошо у вас получается. To eat, кушать, есть. To eat, to eat, to eat. To give, давать, to give, давать, to give. Надеюсь, друзья мои, что вы повторяли новые слова за мной. А сейчас мне пора прощаться с вами. До новой встречи. Учите слова. Пока-пока. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. А теперь предлагаю вспомнить этот урок. Итак, внимание. Мама сыну говорит: ты уже читаешь, read. И среди других ребят буквы лучше пишешь, write. Жаль, что только не знаком ты с английским языком. Вот учебники, тетради. Начинай учиться, study. To study, учиться. Это новый для вас глагол. To study, учиться. Давайте запишем его словарик. To study, учиться. Руки грязные, так что ж, можно руки вымыть, wash. Знаю еще секрет один. Зубы нужно чистить. Clean. To wash. Мыть. To wash. To wash. Мыть. To wash. Мыть. Катя, а я всегда руки мою и зубки чищу. Какая ты молодец, Анфисочка. Да, спасибо. А вот чистить – to clean. To clean. To clean. Продолжаем. Утюг, когда включен, горяч. Не стоит его трогать. Touch. To touch. Трогать. To touch. Трогать. To touch. Трогать. Записываем словарик. To touch. Трогать. Мы ходили на прогулку. По двору, по переулку нагуляли аппетит, захотели кушать. Eat. To eat. Кушать. To eat. Кушать. To eat. Кушать. Мне как-то даже кушать захотелось. Ну подожди, покушаешь еще. Не забываем записать слово-словарик. To eat. Кушать. Всего вам самого доброго, малыши! Учите английский! Moo, fly, little bird, fly. Fly into the blue sky. One, two, three. You have three.
little bird fly, fly into the blue sky. One, two, three, you are free. Two little birds sitting on a wall, one called Peter, one called Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. Two little birds sitting on a wall, one called Peter, one called Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. Two little birds sitting on a wall, one called Peter, one called Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. Thank you very much! Woo! There are four seasons in a year. There are four seasons in a year. Summer, spring, autumn, winter. Summer, spring, autumn, winter. There are four, there are four, there are four seasons in a year. Spring, autumn, summer, winter. Spring, autumn, summer, winter. There are four, there are four, there are four seasons in a year.